Сахара – самая крупная жаркая пустыня в мире. Сахара расположена на территории нескольких стран – Алжир, Египет, Ливия, Мавритания, Мали, Марокко, Нигер, Судан, Тунис и Чад. Ее площадь составляет 8,6 миллиона квадратных километров или примерно 30% Африки. По занимаемой площади она примерно равна всей площади Бразилии. Песчаные дюны в Сахаре достигают высоты 300 метров. Из Сахары приходят мощные пылевые бури, которые могут длиться очень долгое время. На территории Сахары обитает около 4000 видов живых существ. Тут нет ни одной реки, за исключением небольших участков Нила и Нигера, до одиночных оазисов. Количество атмосферных осадков здесь не более 50 мм в год.